Эти, твою мать, красота какая неописуемая, а? Ты посмотри. Что это значит? Что бы это значило, действительно. Да. да ну, Звучит то, и, воляко, то и значит. Ничего да. двойственного в моем высказывании, как мне кажется, не было. По-моему, прям, прямо и ясно говорю. Красота неописуемая. Что-что? Да против молодых девчонок. Я не против молодых девчонок, что вы? Нет, комплимент против молодых девчонок. А, комплимент против молодых девчонок? Да нет, ну, молодые девчонки молодым пацанам, а я-то человек уже взрослый, заслуженный, ой, заслуженный. Заслуженный артист Советского Союза, я бы сказал. Иосиф Виссарионович Кобзон. Собственный персон. Да. Прошу любить и жаловать. Да, да еще и с юмором. Ну а как иначе? Да, у, нас как тут, как... у нас тут стреляют без э, шутки, так сказать, солдату Трудно. Где у вас тут? В Белгороде, в Белгороде. А вы где? Город герой Белгород. Mm -hmm. Ну, мы тоже в городе Героя. Но не, не в Белгороде. В Москве. Но у нас тоже тут стреляют. Да Ладно, так. у вас там снег идет, а у нас плюс 26. О, круто. Ну так Даже у нас... Тут, у, нас будет тепло. у нас же тут Украина рядом. Оттуда и тепло идет. А я вообще родом из Барнаула. А вы откуда? Я родом а из Харькова. Из Харькова. В Харькове родился в Украине. Туда вчера прилетели наши ребятки и поотрывали детям ножки. А у нас сегодня 9 мая и Путин парад празднует. Как там не мерзковато? Это вот эти вот какие-то мины есть, да? Как они Ну, мины туда не долетают. Лепестки или как их называют? Нет, нет, ну что? Ну вот так вот. Дети играли на стадионе, в футбол. Прилетела наша ракета добра из Белгорода, из моего города, где я сейчас живу. И оторвала детям ноги. Кошмар. Это же мы так добро несем. Освобождаем, так сказать, русских от жизни. Заметьте. Мы сейчас уже... Заметьте, чем... Я все знаю. Я все, я все в курсе. Я, я во всем в курсе. Я знаю, кто там что начал, где в 2014 году, и поэтому... Интересно было послушать знаю. ваше мнение. Мне кажется, что тут ответ весьма однозначный. Зовут его человек, который вчера проходил инаугурацию. Ну, я знаю. Не буду спорить. А я этнический украинец, а он заявил, что меня не существует. Классно. А я есть. Ну, честно, Честно сказать, я не, не, не участвовала не, не, и вообще телевизор вообще не включал. Нет. Никогда не ну просто... таряю, слушаю, и понятия не имею, что там говорят. А я вот сегодня не парад Победы смотрел, который проводил, командовал этим парадом. И у меня возник вопрос, а где же наши танки? Почему танков не было на Красной площади? Не было танков. Даже понятия не имею, что там... Нет, был, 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 Т-34 был. А где все остальные? Где Кантемировская дивизия? Где Таманская дивизия? Которые раньше гремели гусеницами по Красной площади. Где они все? Ну, наверное, на Украине. Будем так. А я вам расскажу, где они все. Я знаю, где они все. Эти дивизии заходили на территорию соседнего государства в 2022 году. Кантемировская дважды сгорела в полном составе. Сначала на северном направлении со стороны Чернигова по дороге на Киев, а потом под Харьковом. У меня здесь совсем рядом, в соседней области, в полном составе, полностью со всей техникой и личным составом. Их просто больше нет. Первая танковая, армия, первая танковая армия, которая имеет славный боевой путь аж до Берлина, она сгорела вся под Харьковом. Ну, вы верно. Я не спорю. И вот какой-то корабль огромный, или кто он там был. Мы почти весь Черноморский... Это мы спорно. две, мы потеряли треть Черноморского флота э, в войне со страной, у которой да, да, нет да, кораблей. Я не знаю, сколько погибло. Ужасно, сколько погибло. И никто про это даже слова не сказал. А, скажите я мне, пожалуйста, знаю, а, а знаю, кого мы с вами можем в этом винить, кроме самих себя? Это же мы допустили эту войну. А что, может, а что может сделать народ? А что сделал украинский народ? Что сделал польский народ, когда его начали притеснять? Он восстал. А мы сидим и говорим, а что может сделать народ? А что может сделать народ? А что, а что может мирный народ сделать? А что сделал украинский народ? А что сделал польский народ в 89 году? А что сделал чешский народ в 1968, который мы танками задавили? Мы же любое проявление свободы давим танками. Любое. Политика, кто нам что откроет правду какую? Так, может пора осуществлять конституционные нормы, где написано, что мы и есть власть в этой стране. У нас в конституции это прямо записано. Кому надо под себя. У нас в конституции прямым будет? текстом записано. Единственное... Кто а их всех <coughs> уже нет на этом встрече. Ну, мы же есть, видите. Мы не бунтуем против власти. Пока не бунтуем. Все либо, либо кто-то уехали, либо... Не, ну, конечно, Потому... это, это, вариант. Можно и уехать. Можно и уехать. Но мне ехать некуда. У меня э, рядом Украина. Земля, где родились мои родители, мои все предки, и с отца стороны, и с мамы стороны. Мне ехать буду. Ну, у меня у мамы тоже какие-то, по-моему, родственники. Ну, у меня мама подкидыш вообще, поэтому родственники приемных родителей. А так ее родственников не знаю, ничего не могу сказать. Не знаю, что это геологическое дерево поэтому ничего не могу сказать, откуда мне родственники. Ну, знаю, что дед у меня погиб в Бухенвальде. Ну, там еще в Бухенвальде был лагерь другой, лагерь в лагере. И вот он в том был лагере. А у меня он дед погиб в Сибири, был... уже после победы. Он вернулся домой, в Харьковскую область. А мужиков нет? А -а -а. Он вернулся домой, хоть. офицер, офицер артиллерист. Вернулся уже после победы э, э, в ноябре 45-го. А мужиков нет в селе, его назначили там руководить, грубо говоря, селом. А в феврале 46, а в феврале 46 он отметил этими костылями э, функционера из области, из Харькова, из города. Потому что он хотел забрать все. Он говорит, а чем я баб кормить буду? Я отметил его. И все, и больше его не видела семья. Сгинул. А в втором году в этом селе, где вот, я вам про дело рассказываю, детей ели. Потому что вывезли все, всю скотину, забрали все до зерна. Из села в город не пускали. И в городе было не сладко, но в город не пускали просто. И люди, чтобы сохранить жизнь старшим детям, ну, которые могли бы выжить, ну, это просто жутко. И сейчас мы продолжаем продолжать, продолжать то же самое с визгами, с победобесием. Можем повторить. Я за Путина ни разу не голосовала. Я тоже, слава Богу. Бог миловал. Ну, в 99, в 99 году его назначили, а выборы были в 2000 -м. Ни разу не за него не голосовала. Ладно, надо думать, что делать. Потому что так продолжаться не может. Ну просто не ну, может. Ну во Франции кто-то где-нибудь, народ встает, восстание постоянно. А у нас нет такого. Так должно быть. Иначе ж будет хуже. Поймите, если это накопится и закипит, будет хуже, просто разорвет. Ну нам всю правду не скажут. Это во-первых. А у нас нет свой, своего мозга, своего образования, разума. Мы не можем два плюс два сложить. Ну, откуда мы все знаем? Откуда мы все знаем? Мы все знать не можем. Нам мы всю правду. Можем, Ничего можем. Мы живем в век интернета. Мы можем открыть. Мы можем почитать. Мы можем изучить, сопоставить, сравнить, сделать выводы, может быть даже ошибочные, но сделать их. Не надо жить чужими мозгами, надо жить своими. А претенденту, претенденту нельзя ошибаться. Но мы же с вами пока еще не претенденты. Вот если я пойду на выборы президента Российской Федерации, тогда ваши слова будут правдой. Тогда вы можете мне сказать, претенденту нельзя ошибаться. Но я пока что еще не претендую на пост президента нашей страны. Ну, по крайней мере, пока еще. Ну, какая ситуация политическая? Мы откуда знаем? Ну, мы живем в этой стране. Как нам не знать? Мы живем в нашей стране. Мы ведем войну. Украины, правильно? Что? Он может чувствовать не понял, не услышал угрозу, угрозу со стороны Украины. Может президент чувствовать угрозу со стороны, ну не то, что может быть украинского народа, а со стороны Украины в том плане, что, а, ну как пешкой, как будто Украина пешка в чьей-то игре. То есть вы считаете, что страна, народ? который э, поменял уже шесть президентов, двух из них просто снес. Он может быть пешкой в чьей-то игре? Да. Это мы с вами пешки в игре Владимира Владимировича? Ну, если Украина, допустим, там будет площадка для размещения каких-то ракет. Украина имеет одну границу, да, общую с нами. А Финляндия. Это уже угроза. А Финляндия. Ну, Финляндия, что значит, Финляндия? Финляндия ну, Финляндия требует и. Я какие-то протесты. Да, что шутите, что ли? Финляндия страна НАТО, которая в нескольких километрах, десятках километрах от Питера на, на территории Финляндии будут размещены ударные э, стратегические комплексы ядерного вооружения НАТО. А в Украине этого не было и нет. Более того, Украина соседняя, она отдала нам свое ядерное оружие. Все ядерное оружие, которое было на территории Украины, сейчас у нас. Ракеты Х-55, Х-59, которым мы сейчас по ним стреляем, они произведены в Украине. Они нам их отдали в рамках разоружения безъядерного. Вы говорите про угрозу? Самая большая угроза на этой планете – это мы с вами. Ну, я лично тоже за мир. Понятно. Я вообще против когда по мирному населению стреляют. Ну, это мы с вами так. А наш президент почему-то считает иначе. Он считает, что меня не существует. Знаете, меня сломало одно. Когда он сказал, что меня не существует. Когда он вдруг сказал, что нет моих предков. Что украинцев не существует. Что это все русские. Как-то Но я же не русский. Ну, простите меня, я не русский. Я украинец. И он говорит, что их украинцев, в смысле нас, придумал Ленин. Да нет, не Ленин. У меня бабушка и прабабушка пели украинские песни. Какой Ленин? А, Ру... а с кем же тогда Алексей Михайлович Романов заключал э, переясловские соглашения, если украинцев не существует? А Киевская Русь? Ну, Киевская Русь, это Киевская Русь. Это совершенно другая история, которая к нам сегодняшним не имеет ну, почти никакого отношения. Но опять-таки, наследие Киевской Руси ⁇ это скорее Украина, чем мы. Но какое мы отношение к Киевской Руси имеем? Когда город Киев воздвигли, никакой Москвы и близко не было. Ну, мы же не будем сейчас это обсуждать. То, что было тысячу лет назад... Сейчас не играет никакой роли. Просто для Путина история Киевской Руси, приписанная к э, нынешней России, это как бы сакральные вещи, которые, э, если он не примет и не протолкнет дальше, то придется предписать правдивую историю. А ему этого не хочется, ему это больно. И никто нам никогда ничего никакую правду рассказывать не будет. И сколько архивов засекречено, и еще засекретили. <клес> да, потому <штука> что у нас <клес> архивы засекречены. Смотрите, архивы Второй мировой войны почти во всех и странах Путин участницах. И Путин засекречивал эти вот архивы, да, продолжает засекречивать. Совершенно верно, совершенно верно. Совершенно верно. Вот видите, мы начали эту специальную военную операцию, а сейчас у меня сигнал тревоги по, по области. Вот так вот, вот так вот да. мы ведем специальную военную операцию. Сегодня 9 мая и, и что? Да и у нас каждый день по нескольку раз. О чем вы? А вы именно в Белгород переехали? Я тут родился, ну, в смысле, родился я в Харькове, но живу я давно уже в Белгороде, практически э, всю сознательную жизнь. Э, вчера в Харькове, в моем Харькове, в школе, где я учился, э, прилетели наши ракеты добра, и я же говорю, и, ну, побили детей. Это ужасно. У нас тоже сердце кровью отливается. Я вот... Не ждите нас, Украина. Ой, в, теле, в Телеграме. Но мы сами это сделали. Никого винить, кроме нас самих в Ну, блин, ну как можно мирно винить? Я вот не понимаю. Нам вот тоже, как вот парней забирают, либо дезертир, либо на войну. Это вы о чем? Ну, я имею в виду, вот кто вот военных, как вот Забирают. Принуждают. Ну, в соответствии с указом президента Российской Федерации частичной мобилизации, так и забирают. Ну вот, ну буду. Ладно, давайте. Я понял. Mm -hmm. стукайся, настукайся, кричи, не кричи, це байдуже. ну да, вся. Як на меня не вдали допит. Вона нібито там что-то и думает себе, но глухо.